Всех приветствую на своем канале, и сегодня у нас Lenovo E15 ThinkPad на Linux Mint 22.3, и мы его сегодня ускорили. Загрузочку сделали вместо 32 секунд до 17 секунд. Сейчас я его включу, вы по таймеру, в принципе, самого видео сможете это понять, даже без этого самого. Вот я кнопочку нажал, ждем пока он загружается, я пока рассказываю, как я это сделал. Смотрите, у меня Dual Boot, Windows 11 Pro и Linux Mint 22.3. И в связи с этими всеми вещами, довольно долго он загружался. И загрузчик у меня занимал там около 12 или 11. Вот, собственно говоря, все. Мы уже можем пробовать, что есть что. Сейчас введем командочку и посмотрим, за сколько он загрузился. Вот, я уже ввел Systemd анализ, и у нас получается, загружается, уже за 18,5 секунды. То есть вместо 32 секунд. Сейчас мы еще командочку введем, что у нас еще осталось. Можно, в принципе, Systemd анализ Blame. Вот. Посмотреть, что мы можем еще отключить, как бы ускорить процесс. Если вы, к примеру, не часто используете Bluetooth, то мы можем еще 2,681 секунды добавить, вернее, убрать из загрузки по Bluetooth. И вручную включать Bluetooth при надобности. Но так как я как бы пользуюсь Bluetooth довольно часто, практически всегда, поэтому я этого делать не буду. У меня, допустим, эти 3 секунды, как бы особой роли, не сыграют. Плюс еще у меня загрузчик остался, где тут он у нас, Grab GPU менеджер. Сейчас мы посмотрим. Секунду. В общем, где-то здесь еще загрузчик остался, я оставил 2 секунды. Но был предварительно 10 секунд. Это система, когда вы устанавливаете Dual Boot, она на автомате именно это делает, дабы вы могли за 10 секунд сделать свой выбор. Но я могу это сделать уже за 2 секунды. Плюс, ко всему прочему, я довольно, в 95% случаев использую все-таки сейчас Linux Mint, не Windows 11. Поэтому я уже раз и загружаюсь на Linux Mint. В принципе, мы еще можем 4 секунды убрать Network Manager сервис. Это сервис, который отвечает за поиск новых, так сказать, систем при включении Wi-Fi. Именно ищет новое подключение. Нам, в принципе, если мы дома или в одном офисе используем, то, в принципе, это не нужно. Как бы все команды, которые можно сделать, в том числе Network Manager отключить, и Bluetooth, и загрузчика подправить там стандартный с 10 или 12 секунд, смотря какой вы Linux ставили. Вот, все я оставлю в комментарии под видео. Был еще у нас здесь загадочный fallback, Grab Interned Fallback сервис занимал 2,397 секунд. Это резервный образ для восстановления. В повседневной работе он не нужен. Я тупо сделал sudo system ctl disable grab intern fallback service. Это тоже будет у нас в комментарии под описанием. Так, и в принципе 10-12 секунд я уже выиграл. Мне в принципе достаточно. Поэтому больше затягивать, наверное, видео я не буду. И так, в принципе, понятно. Ничего у нас не тормозит. Все работает. Хотя, в принципе, желательно, конечно, так сказать, сделать тайм-шифт перед всеми этими вещами. Я не делал. Но всем рекомендую это сделать. У меня есть отдельно видео по тайм-шифту, как это сделать. Все четенько работает. Вот, все открывается быстренько, ничего не тормозит. Вот так.
Этак, пожалуйста. Ну и плюс ко всему прочему, загрузочка произошла уже не за 32 секунды, а за 18,3 секунды. Можно уменьшить там, ну, примерно по моим расчетам, минимально, без потери каких-либо всяких важных нюансов в системе, чтобы все работало и быстро, и корректно. Все-таки до 15-16 секунд Linux Mint, ну, на моей машине будет загружаться. Это у меня Ryzen 5000, вот, AMD Radeonчик у нас тут, E15 22 года. Ну, как-то так. Всем спасибо за просмотры. Читайте в описании, как быстро, все пошагово у меня там будет написано, как я это все сделал.